Привет, друзья! Это Лена Бик из Парижа. Я, как видите, в Париже, потому что все знают эту Эйфелеву башню по всему миру, самая известная достопримечательность. Я расскажу, зачем же я сюда прилетела. У меня была мечта провести мастер-класс в Париже, но она была такая как бы неосознанная, то есть я не собиралась даже, но была в мыслях. Я увидела, что Двиртвик прилетает в Париж со своим мастер-классом, и я решила, что я должна там быть. И просто, чтобы не лететь только ради одной цели, я решила, почему бы не провести свой мастер-класс перед его. Потому что много людей из Парижа у меня спрашивали про обучение. Я подумала, что было бы неплохо совместить полезное с полезным. У меня собралась классная группа, 3 студентки, 3 моих коллеги. Они все уже работают с волосами. Одна из них визажист Несси, собственно, чья это и студия здесь, в Париже. Она меня пригласила. И я решила, что да, это же классная возможность осуществить свою мечту, провести мастер-класс в Париже летом. Замечательно. Но я не учла одну вещь. То, что летом практически все находятся в разъездах и в отпусках. Мне написало очень много людей с сожалением, то, что они очень хотят, но не могут. Поэтому, друзья, кто не успел, кто не смог, я приглашаю вас в Варшаву на индивидуальные обучения по прическам. Here we are with my Nessie. Tell me what you're doing, what makeup? The bridal makeup. I am so happy that I have the best sponsors. It's Olivia Garden brushes for my students and styling products. Milkshake prepared such a generous styling products for my students. This is preparation, hairspray and powder. And all my students will have this gift. Today I have these professional tools by Upgrade. This is flat iron and also I have curling iron with rotating clip. It's very comfortable and links are under this video. My friends, I'm so happy to see all you here in Paris. We too are happy to see you. That's the biggest dream. So today is gonna be a wonderful day. I will show you all my secrets, all the tips. If you have all the questions, you can ask, okay? I'm here for you today. And we start with my favorite curls, voluminous curls. Do you like volume? Yes. I love volume. Everyone loves volume. You like it too? Yes. Oh my god. I start with this hairspray. And you have this in your gift boxes. So okay. You already have it. You will work with it. So this is like primer for the makeup. But this is for the hair. You know, primer makeup, it preps the skin and it preps the hair. It has thermal protection and a little bit fixation. Very soft. It works good with extensions, with natural, doesn't matter, with all types of hair. Okay, and I start brush just with from the ends and just higher, okay? A little bit fixation. Now the most important, to give some volume near the roots. Because here we don't have any volume, it's flat and we want to have big, maybe flip this way, that way. So the second step is roots, okay? That is our preparation. Take a look. Mm-hmm. Good? Yeah. You can come. It's a good volume. Touch, okay? They will touch. Mm-hmm. Try. Ah ouais, how it feels? Good? Yes. Au niveau de la texture, ça me fait penser. She tell it's incredible because before you have a very line and she shocked because we don't see the line now with your technique. You shocked? Oh, yeah. Yeah, super. That's it. Now you know. Now you know how to do this. Самый ближайший мастер-класс будет в Варшаве 27 августа, и я вас на него приглашаю, потому что там подготовка просто до мельчайших деталей. Будут красивые модели, свадебные платья, будут подарки, стайлинги, продукция Milkshake, продукция для волос с натуральными ингредиентами, также Olivia Garden расчески. Там будет просто все восхитительно, роскошно, со вкусом.
сам, как я люблю, так что вы точно вдохновитесь. Если вы не видели, как проходил мой предыдущий мастер-класс в Варшаве, в самом красивом стильном коворкинге BUA, то посмотрите, вот здесь будет видео, обязательно нажмите и посмотрите. Но сразу же вам говорю, что этот мастер-класс в августе, он будет еще лучше, потому что, как вы видите, я прилечу из Парижа, я уже знаю новые фишки, новые секреты Дверь Твика, которые я, конечно же, передам моим студентам. I like to work with flat iron because it is fast. Warms better. Warms better. Two sides. This is gonna be to that side because we decided volume that side away from the face, okay? Good? Wow. That's our first. Oh my god. Beautiful, yeah. You have a magical hand. Not hand, technique, hand. Secrets. Secrets, you can do the same, you can do even better. Open and spray. On met sur le côté, on ouvre les mèches et on spray. Yeah. This is so beautiful, incredible. And it is movable. Take wow. a look, it's movable. Yeah? Celebrate, cheers. Cheers! First is ready. Beautiful. Now we will make the second look. Oh my god, that's amazing. So here we have our second model. Hello. Hi. It's amazing. It's gorgeous. It's gorgeous. It's not finished yet. But it's gorgeous. The most important. So we need to use powder again. Powder for the roots. And don't be afraid to brush it, because you can brush it through everything. Brush, yes. Brush and here teasing on the front. Okay. On the front, you see? Teasing. Okay. So it should be stable. Wow. This is the good look. We can leave it. We can leave it. You like it? We finish. Yeah. We finish. No. You can you go just wing. Need to tease so it will be stable like this. Okay, if it's weak, no. You can open it like this. Yeah. Or you can a little bit close it like this. Wow. How you like? Yes. So I like don't be it. Afraid. You can play with this. Okay. Вторая ученица, моя коллега, приехала из Германии. Ее зовут Лена, она занимается прическами во Франкфурте. Очень хорошо отработала локоны, очень красиво. Поэтому, кто во Франкфурте, я вам рекомендую. Обязательно заходите на ее страницу, подписывайтесь. So here we are, starting the practice. Hello, hello. Лена, what are you doing? Объемная укладка, да, которую первая показывала. Красота. Лена уже сделала подготовку на фен. Лен, как тебе? Ну, так необычно, но понятно. Вроде так поймала. Что мы должны понимать? Да. Движение. И моя третья ученица с мастер-класса – это Самира. Она из Парижа. У нее опыт работы 30 лет в прическах. Я просто в шоке, когда такие люди приходят ко мне. Для меня это огромная честь, что я могу дать им что-то новое, показать техники, рассказать секреты, что им будет полезно. Вы представляете, какой это уровень? Я просто в восторге. Она осталась очень довольна. Она сказала, что обучалась разным техникам. Понятно, за 30 лет ты знаешь практически все из разных стран. Голливудскую волну она использует технику турецких мастеров, но она сказала, что моя техника понравилась ей больше, потому что она легче, более понятная и более красивая. Конечно же, я не могу скрыть свою радость от таких слов. Samira, I'm coming. What are you doing here? We have international group. Yes. Little English, little French. Okay. Alors, je fais des waves with big volume. Big volume, yes. Everyone understands big volume. Everyone loves big volume. Okay. Beautiful model. Oh, extensions. You have extensions. Yeah. Perfect. Yes, it will be big. Super. Nessie? Hi. Hello again. I make my makeup before and after the volume. Yes. Everyone wants to have volume. Yeah. Good.
уже этап разбора. О, какой объем! Красота! Лена, ты когда-нибудь делала подобные укладки? Нет. Первый раз такой объемный? Я вообще дома супер. Пробовала, но это было, конечно, вообще не то. Так, причем я твои видео посмотрела, но у меня не получилось, конечно. А почему? Ну, ты все равно рассказала больше своих. Ну да, конечно. Или я, может быть, невнимательно слушала, потому что, конечно, YouTube — это YouTube. YouTube — это YouTube, да. Конечно. Я там хоть и много рассказываю, но внимания не уделяю. А сегодня я вам прям говорила. Да. Снимайте, смотрите, внимание, секрет. Да. Да, чтобы вы все-все-все уловили. Барби, you look like Barbie. And pink short. Yes. This is absolutely amazing. This is my top technique. And now Lena knows all the secret of this technique. Wow, good. You like it? Yes, it's not finished. I finish. Давай. Делай еще. So now you will start do your volume curls. Nessie made volume. Take a look. How much? Yes, volume, you, big volume. You made it first time? Yes, it's my first time. That's your first time? I am shocked. Shocked too. Oh my god, I made it. Okay, continue. I'm so happy. Gorgeous. Very good. Nessie, you're doing good. Your technique is very nice. Hollywood? She prefers your techniques as the other teacher. You have big experience, yes? How many years you have experience? Comment on dit 30 ans en anglais? I have 30 years experience. 30 years, oh my god. That's an honor for me that people with this big experience come to me. On a toujours à apprendre. We need to always learn, because if we stop, no. Yes. You have husband? No? She's separate. Oh, you will find new. Today you will find new. Hollywood wave with extensions. Super. Now you need to use your styling. Take a look. She has a shop here. She had the shop and she doesn't know how to use these styling sprays. But I know. Yes. Now you know. You have minimum two there. I saw yesterday. Texture. Really? Show me. Of course. Yes, texture. Super lovely. Лена, мне очень приятно, что ты приехала из Германии на мастер-класс. Я тебя поздравляю, у тебя очень классно получилось. Маленький нюанс, я уверена, ты доработаешь. Я тебя поздравляю с сертификата прохождения курса. Держи. И еще от спонсоров Olivia Garden расчесочка и набор стайлинга от Milkshake. Да. А еще расскажи, какие у тебя были проблемы в локонах, что ты хотела сегодня узнать, что ты узнала? Уже какое-то время назад начала набирать техника airbrush, вот, с и феном. С феном, да, именно вот этот вот объем и на фен. И мне это было интересно, я много видео смотрела, но все-таки мне хотелось, чтобы мне прям вот показали, что вот как сегодня ты прям стояла и говорила, нет, вот расческу вот так, вот это вот так, да, вообще. Мне эта тема очень интересна, плюс быстрые прически, потому что все-таки, когда приходят и просят макияж и волосы, да, побыстрее хотят. Да. Никто не хочет сидеть 2,5-3 часа, конечно, да? Поэтому это тоже еще одна из причин была, потому что я так посмотрела, что ты делаешь и работаешь так тоже на скорость, да? Да, то есть быстро. Вот это тоже для меня очень важно было. Тебе эта техника понравилась? Очень круто. Я хочу даже попробовать и плойками, может быть, как-то побольше, потоньше делать. Можно локоны, под накрутку брать. Я так поняла, что эффект разный будет. Плюс такой тебе, да. Интересно приехать, думать, чем же она меня еще сможет удивить. Удивила, правда? Первый показ, второй показ, вообще, то есть я для себя голливудскую волну, честно, я прям по-другому, с другой стороны посмотрела какие-то фишечки такие, которые я, честно, уже сколько я в профессии, не говорил никто, и то есть прямо ты вот
секрет, я показываю, рассказываю. Да. Секретики не буду выдавать все. Да, приходите на обучение. Да. Это того стоит. А было ли сегодня что-то такое, что тебя удивило? Ой, много. Много удивило. Ну вот, допустим, с первой прической, которую ты показывала, это вот воздушные локоны с феном. Вот деление, да, то есть волос, необычное. Вот это вот то, что солнышко. На Ютубе такого нет. На Ютубе я это бесплатно не показываю, только на моих обучениях, на моих мастер-классах. Я могу подтвердить. Да, на Ютубе вы такого не найдете. Так что приходите ко мне в Варшаве. В Варшаве, я в Париж. В этом году точно не собираюсь, поэтому в Польшу. Кто успел, да. Тот вот, тот уже, да, умеет. Тот успел. Тот умеет, будет радовать своих клиентов. Да. Извините, что прерываю, но у меня очень важная новость. Если вы хотите обучиться делать классные объемные укладки и стойкие волны, тогда я приглашаю вас на мой мастер-класс в Варшаве, который пройдет 27 августа. Вы можете посмотреть, как проходил предыдущий мастер-класс по ссылке на этом видео, либо в описании будет ссылка. Вы узнаете, как работать с разными типами волос, на что обращать внимание при покупке стайлингов. Вы перестанете тратить много денег на эти бесполезные цветные баночки. Я дам вам только проверенные продукты и самые нужные техники. На моем мастер-классе, конечно же, будут спонсоры и подарки для учеников. Это бренд Olivia Garden, щетки для волос. И, конечно же, милкшейк, продукция для волос. Прямо сейчас пишите мне и бронируйте свое место на самый красивый и самый щедрый мастер-класс в Варшаве. I am so happy that you invited me. I didn't expect it. This is from Olivia Garden. I love this brush. Oh, thank you so much. You can use it for a client. It's beautiful. Thank you for gift. And one more we have from Milkshake sponsored. Yeah, we have here Trauma Protection. Big volume. And my favorite powder. Oh, yes, the powder. Good powder. Yes, magic you powder. You tell me this is the best. Thank you for all your techniques and you are a good person too. Thank you. I like it. I like your technique. I like you. You are so cute. Thank you. Princess. And I see that only good people are around me. I appreciate it a lot. Oh, only good thank people. You. I'm so happy that you came. That's a big honor that a hairstylist with such huge experience. This is for you. This is brush and hair products from our sponsors. Merci. Merci. Tu lui dis bah déjà que c'est une très bonne personne. This is a good person. She likes you. Oh, me. As person. Yeah. Oh, okay. She's the first. Voilà, elle a pris le temps. You take time with her. It's good. You take your time with her for learn. Yes. It's very important to take time. It's very important to her. Yes. When you take time with her. Et vraiment, j'ai adoré sa technique. And she loves so much your technique. It's a fast, easy and very good voluminous. Ouais. C'était une bonne expérience parce que même après 30 ans voilà, d'expérience, on a encore des choses à apprendre. After 30 years of experience, so she learned again with you. It's so good. I am so happy. Yes. That after such a huge experience, you learned something from me. I'm shocked. Я хочу сказать такую вещь. Если вы видите, что какой-то стилист, которым вы вдохновляетесь, прилетает в ваш город, то обязательно идите, потому что вы экономите проживание, вы экономите билеты. Вы просто приходите к нему на обучение, как будто вы пришли в кино, в театр, просто наслаждаетесь. Это же очень здорово. Не упускайте такую возможность. За эту поездку я усвоила очень много нюансов для себя. Во-первых, очень сложно летать в другую страну, тем более одной. Это большой стресс. Как для нервной системы, так и это сложно физически, да, в здоровье, потому что ты летишь, ты не досыпаешься, ты рано встаешь, куда-то едешь. Это очень-очень неудобно, поэтому я буду очень редко проводить мастер-классы за границей. Поэтому обязательно подпишитесь на мой инстаграм, потому что там все самые актуальные новости. Я выкладываю туда свои афиши, мастер-классы, вся информация. Не упустите, обязательно подпишитесь. И в сторис вы все увидите. Помните, что ваш лайк и комментарий — это лучшая поддержка для меня. А я поехала уже в аэропорт, возвращаюсь в Варшаву. Пока-пока!